Марина Джонс, и мы сейчас в лесу возле лагеря космоса или возле Кривуши. Такой здесь ветерок, но дышать хорошо. Здесь классно. Да, намного. Здесь наш это дерево, я не знаю, почему черное, но Катя говорит, что она, похоже, сгорела. Так, такие здесь заросли, где деревья лежат. Здесь даже вон грибочки. Всем привет, с вами Марина Джонс. Простите за ветер. Всем привет. Кейтня. И это то же самое дерево. О, шишка. Блин, могила. И это что офигело? Еще снег вон не до конца растаял, можно почистить Да, ноги. кстати. Поможем весне прийти. Я в Кате снегом кину. Мне сказали, что я сейчас полные сапоги нагребу. Сказала это Кейтня мама. Это что? Песочек какой-то. Сейчас мы будем, надо по дереву надо. Мы, чуть-чуть заблудились, но мы ориентировались вот по этому дереву. Ну, грязное. Смотрите, мох. Круто. Короче, вот эта лестница. И полюбоваться. Здесь вообще супер. Будет, конечно, больше видео. Это пока первая серия. На этом все. Ставьте под этим видео пальчики вверх. Подписывайтесь на канал.